Вы точно слышали эти раздражающие звуки на дороге. Это скрипят тормоза. Там есть несколько пискунов, которые не дают спокойно жить. Тормозной диск, тормозные колодки, тормозная жидкость, тормозные суппорта. Писк и скрип может появиться как по вине каждого, так и в совокупности всех. Грязь и пыль, остатки тормозной жидкости, неисправности и износ. Все это может помимо скрипа доставить кучу других проблем. Скрип тормозов — это не просто неудобство, это сигнал о проблеме. Не игнорируйте его, чтобы наслаждаться тихой и безопасной поездкой. Будьте осторожны при работе с тормозной системой. Если вы не уверены в своих силах, обратитесь к специальному мотомеханику. Регулярно проверяйте состояние своей тормозной системы. Используйте качественную тормозную жидкость и качественные тормозные колодки. Хочешь узнать больше про мотоциклы? Подписывайся на Мотоклан.